Великобритания Сиама и возникло недоразумение по поводу пограничной линии. И как сразу же выяснилось, Сиан был неправ. В знак признательности о быстром сглаживании конфликта я решила преподнести королеве подарок. Вам попадает великая честь сопровождать его величество королевского белого слона путешествию к новому дому. Но звание капитана не соответствует вашему нынешнему статусу. В связи с повышением служебных обязанностей вам присваивается два 对我不 Удивительно, Джумбо. Прекрасное место рождения. Столица Сяма. Родители Золотой. Которые... Нет, умерли. Джугендер с ними есть? Нет, он был единственным ребенком. Прекрасно. По этим пунктам все недостаточно. Теперь будьте добры отписать внешность, что она не оставляет без внимания ни единой подборожности, даже самой незначительной. местное отделение страны. ну, так. А как же идет приказ? Теперь мне нужен фотографический снимок вашей движенности. Если лучше нет, сойдет я. этот снял в 50 тысячах экземпляров и разослать завтра же с утра Дайте с описанием пример? Так точно. На. Теперь, как водится, нужно назначить вознаграждение. А ну, дозовите сумму. А, а сколько вы посоветуете? Я бы начал, ну скажем, 25 тысяч долларов. Белый, трудные, запутанное найдут множество способов скрыться, спрятать покраску. У них посуду, есть соучастники и подручные. Боже милости! Так вы знаете! Это не важно! Может быть, знаю, может быть, нет. А то твердо можно сказать, что на сей раз мы имеем дело не с карманником, да и вообще не с не воришкой. А теперь расскажите вот мне, что он делает И в каком количестве? Ну, если говорить о том, что он ест, так ест он решительно все. Он может сожрать человека, может сожрать Библию. Да, впрочем, он есть все, начиная с человека, заканчивая Библией.

по вознаграждение до 100 тысяч долларов. я уверен, это подействует. Дайте применение газеты. Репортер уже начинает насмехаться над нами. А я не позволю этого. Слышите, не позволю. Нам нужно продолжать поиски. Я уверен, шуба у нас прямо где-то под нос. Сын, капитан, даже не вознаграждение за покражу. А значит, нужно просто подождать тех, кто а приведет нам в храм. Но у нас нет третьей не штатки. Здравствуйте! Я, дрессиро... я работаю дрессировщицей в этом цирке. Могу ли я вам чем-нибудь помочь? Да, здравствуйте! Скажите, пожалуйста, у вас тут не пробегал один маленький, возможно, напуганный слоненок? Некоторое время назад к нашему цирку Экземпляр. Мы все очень удивились, так как он был породистым, покладистым, а главное, ничейным. И вы решили взять находку, так сказать, оборот? Да нам особо и стараться не пришлось. Мы даже, даже наоборот, мы не знали, как его увезти с арены. Через некоторые тренировки он стал звездой нашего шоу. Так это что же получается? Никто не играл джунглей? Возможно. Именно так. Посмотрите. Ничего подобного. Вы обонесете местосветной глупостью сама украли. И точно мы разберемся с этим. И вознаграждение достанется сыщикам, как и положено. Нам нужно все опускать. Проведите нас в с ворган. Твою брюшка, а ты был ушами по стенам трюма. Или, или как я поел тебя молоком, а ты поливал хоботом а весь состав экипажа. А ты съел целых 30 дней семейных изданий. Мечта. Мечта это то, что есть у каждого из нас. У мечты нет границ. Место проживания, определений. У мечты есть только одно свойство. Она сбывается и никто не посмеет отнять у тебя мечты. Придется сделать совсем нелегкий шаг. Расстаться с хорошим. Я всегда буду помнить тебя, Джумба. Мы не ошибемся, если поступим.